Всех приветствую на канале смартфон. Сегодня хочу вам показать покупку, которую я сделал в магазине Aurora. Засречайте динамики, какие-то пощалкой купил. Не знаю, что он за, за фирма купил в магазине Aurora. Такие пощалочки, потому что мои старые динамики сдохли. Ну, думаю, надо что-то купить, чтобы хотя бы какие-то звуки шел. Все, so, монитора скажем так <laughs> с компьютера чтоб пришел звук короче такие вот колоночки 60 герц написано и 60 килогерц ой 16 килогерц даже схемка нарисована как ее тут подключать что куда так что ну вот 75 децибел а укстреи 5 мм можно вставлять, я так понял. Вроде как тут должна быть какая-то подсветочка. Две штуки по вата. написано. Ну, сейчас мы поднимемся. Итак, распаковка, нахуй. Ой, а одной рукой неудобно. Так, что у нас тут сразу, да? Ага, сразу у нас шнурок тут. Такие уже впаянные, наверное, сами колонки, конечно. Я их называю на колонке, я их называю пещалочки. Так, во все одна, во все хора. Все, ничего нема. Ну и пошла нахрен. Коробка там. Так. Раз пакетик, два пакетик. Так, ну вот такие вот колонки. Что за тут подсветки тут и не бачу особо. Это, наверное, тут она должна быть. Если она вообще должна быть. Такие вот колонки. Тут у нас, я так понял, микрофон чешу. Регулятор громкости, больше-меньше. Что это такое, я не знаю. Ну и штекер. USB-штекер для питания, для живления, точнее, и мини-джек для, короче, для звука. <laughs> походу, он у нас, який, правильно, походу, моно. Чогось, трш, тихо. А, микрофона, значит, немає. Хрен его знает, что это такое, если кто-то знает, скажи, зачем это надо? Без понятия даже. Ну, короче, такие колонки. Сейчас я соединю их до, до компа. Вот, он. вот мой комп. Э, это лампочка. Ага, маленькая лампочка. Так что, такая манипусненькая штучечка. Ой, что так видно, погано. Такая лампочка купил за 5 гривен. Чи за 3 гривен? Нет, за 5, по-моему. Так что, это так, просто всунув сюда, чтобы он осветил их фонарик. <laughs> все, подключаем значит, кол колонки до, до компа и слухаем, наслаждаемся идеальной зв звуковой передачей. Короче, прособачивается колонка уже <coughs> до компа. Да, тут есть подсветочка такая. Она просто меняется. Там все это диод. Это красный, то синий, то зеленый, то фиолетовый, по-моему, да, фиолетовый. И еще одна. Звук, ну, все, сейчас я добавляю. Сейчас я повыключаю свет. Ну вот, все. Подсветка, значит, такая у меня. На одном и на втором. Подсветка клавиатуры, мешка светится. таким, он, короче рабочий стол. <реш> ну что я могу вам сказать, сейчас мы включим какую то смутню. И... А, сейчас что то выберем. И короче посмотрим, как она работает в нормальном чине. Ну все, я короче включил музыку. Напишите в комментариях, как играют колонки, это в нормальном чине. Сейчас я громкость добавлю, но на максимум. Напишите в комментариях, как вам звук нормальный, ненормальный. Мне вроде нормально. Мне так тупо, чтобы... Просто, чтобы звук был. Не, не надо супер там какие-то офигенные, типа, навороты и так дальше. Звук есть, и на том спасибо. <laughs> Все, всем спасибо за просмотр этого видео. Такие, короче, непонятный формат у меня получился. Трохи не по теме канала. Ну, типа по теме, вроде как и не по теме. Занимаю все на мобильный, то что... немає моей теперь. Если бы мне... Короче, если бы мені кидали бы донаты, я бы купив хорошую камеру. А так... На мобильной снимаю. Кстати, Nokia N8, кто помнит. И Nokia 7373. 73. Уже есть на канале. Так что. Проходи, давиться. Все, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем хорошего дня, вечера, или ночи. До побаченых.